Накануне войны по всей стране происходило реформирование органов государственной власти в соответствии с новой Конституцией СССР 1936 года, вошедшей в историю как сталинская. 9 марта 1937 года Чрезвычайный 9-й Всеякутский съезд Советов утвердил новую Конституцию Якутской автономной республики, разработанной на основе текста Конституции СССР и РСФСР. 26 марта 1938 года прошли выборы в Верховный Совет Якутской автономной республики, в которой было избрано 130 депутатов. Председателем президиума первого созыва нового Верховного Совета впервые была избрана женщина – Сидорова Софья Петровна. В первых дней советской власти Софья Петровна Сидорова активно участвовала в культурной, общественной и политической жизни республики, став воплощением, символом равноправия и политической активизации женщин Якутии. Верховный Совет данного созыва действовал до 1947 года, организовывая военный тыл и управляя республикой в тяжелейшие военные годы, мобилизовав ее трудовые ресурсы в дело победы. Представляем вашему вниманию поистине исторический документ – обращение Верховного Совета к депутатам районных, городских, сельских, наследных и поселковых советов Якутской автономной республики от 7 июля 1941 года. В этом обращении объявляется о создании Государственного комитета обороны, чрезвычайного органа управления, обладавшим всей полнотой власти в Советском Союзе в период Великой Отечественной войны. Приводится выдержка из обращения Верховного Главнокомандующего Иосифа Сталина от 3 июля о необходимости немедленной перестройки всей работы на военный лад и подчинить все интересам фронта и задачам организации разгрома врага. Далее Верховный Совет ставит перед местными советами следующие задачи. Организовать меры по мобилизации трудовых ресурсов на местах, в том числе за счет широкого привлечения женского труда в промышленности, транспорте и сельском хозяйстве. Принять меры по обеспечению охраны предприятий, запасов продовольствия и так далее. Развернуть систему мероприятий по подготовке населения к противовоздушной и химической обороне, а также оказать всемерную поддержку и помощь военным комиссариатам в подготовке военнообязанных и призывников, организовать обучение русскому языку. Обращение заканчивается призывом к депутатам Советов. Товарищи депутаты, еще больше крепите свою неразрывную связь с населением, с избирателями, обеспечивайте крепкий тыл фронту и всемерную поддержку нашей славной Красной Армии, Красному военно-морскому флоту, Красной авиации и ее героической освободительной борьбе. Организуйте трудящихся на новые трудовые подвиги, на умножение богатства, силы и могущества нашей страны. Работайте быстро, четко, как того требует чрезвычайная военная обстановка. С честью оправдывайте своей самоотверженной работой высокое звание депутата Совета трудящихся, высокую честь и доверие, оказанные вам народом. Задачи, поставленные в этом обращении, которое в документах упоминается как письмо Верховного Совета от 7 июля, стали основными организационными установками жизни в районах республики в соответствии с требованиями военного времени. В докладной записке информационно-статистического отдела Верховного Совета от 27 сентября 1941 года отражены масштабные мероприятия по мобилизации тыла. Начался сбор средств Фонда обороны, сдача мяса, урожая, развернута пропагандистская и информационная работа с населением. Верховный Совет строго контролировал все важнейшие вопросы организации помощи фронту. Местные органы власти, а также Совет народных комиссаров регулярно отчитывались о ходе выполнения поставленных задач. Например, из докладной записки заместителя председателя Совета народных комиссаров Якутской автономной республики Ильи Егоровича Винокурова Президиума Верховного Совета мы можем узнать о ходе создания Фонда обороны на декабрь 1941 года. Период, когда шла историческая битва за Москву. Отличившиеся труженики представлялись к различным наградам. Например, обрати внимание на представление к награде передовиков животноводства, составленное исполкомом Верхневилюйского районного совета, адресованное председателю Верховного Совета Сидоровой Софье Петровне. Председатель Верховного Совета лично работала с жалобами и обращениями населения. Например, в этом документе Софья Петровна дает поручение оказать помощь семье бойца Красной Армии, оказавшейся в трудном положении. Верховный Совет руководил организацией и культурной жизнью. Этот документ интересен тем, что дает представление о том, что даже в отдаленных населенных пунктах, как Аллах-Юнь, шел показ довольно большого числа фильмов. Встречаются такие известные названия, как «Жди меня», «Брат героя», «Разгром Юденича»,
фронтовые подруги, Богдан Хмельницкий и другие. В условиях предельного напряжения сил, ухода на фронт значительной части трудоспособного населения, сокращения поступления технического оборудования, сырья и продовольствия, трагических потерь и утрат, голода, Якутия сумела мобилизовать все свои силы на разгром врага. Верховный Совет сыграл в этом процессе роль одного из главных организаторов, не только руководя и осуществляя контроль, но и воодушевляя все население, поднимая боевой дух и решимость в самые тяжелые дни. Победы на фронтах невозможны без крепкого, надежного тыла, без эффективной военной экономики, а успешное функционирование тыла невозможно без высокой организованности и грамотного управления.